Добрый день! Сегодня я вам представляю Катю Улитину. Это великолепный художник со своим уникальным, очень узнаваемым стилем. И это настоящий человек-перформанс. Катя имеет очень большую географию путешествий, и сегодня мы будем говорить о том, как разные страны меняют наш внутренний мир и как это влияет на работы художника. Современные коммуникационные технологии позволяют нам перешагнуть через пространство. Катя сейчас на Бали, и мы имеем возможность побеседовать с ней в таком своеобразном прямом эфире. Катя, привет! Привет, Саид! Привет все! Катя, я уверен, когда тебя будут изучать в учебниках, искусствоведы будут говорить о догоанском периоде Улитиной и послегоанском. Линии твоих картин до этого были инопланетными, а после этого в них появилась вся та метафизика и сказочное волшебство, которое всплывает в нашем воображении при слове «Индия». Почему именно Гоа? Гоа я очень люблю. Но я вообще люблю не только Гоа, а всю Индию в целом, как страну, как культуру. Я первый раз в нее попала в 2007 году. И еще с трапа самолета, когда вдохнула этот теплый воздух, поняла, что Индия мне очень нравится. И потом, когда ехала на такси, и мелькали пальмы, запахи, все эти разные цвета, и такой желтоватый оттенок, это был, наверное, рассвет. В общем, Индия мне просто сорвала крышу. Я тогда еще работала в офисе, и когда я вернулась из своей первой поездки с разноцветными какими-то дредами приплетенными, на работе сказали: так, мы потеряли арт-директора. Это была моя первая поездка в Индию, и это было 10 лет назад, так что в этом году у меня юбилейная поездка. И, в общем-то, интересно она тем, что я первый раз, честно, прожила на Гоа весь сезон. Я думаю, что Индия повлияла как раз-таки на мои картины больше, чем какая-либо другая страна. Ну, Индия и даже Азия в целом, потому что у них очень яркие краски. Это очень отличается от нашей классической графики, живописи. И образы. Ну, не знаю, одни мандалы чего стоят. Я изучала Васту-шастру и разные символы, культуру, эпосы. Вот. И я думаю, что это все произвело какое-то впечатление. Ну и вообще я сейчас рисую очень много орнаментов, огурцов, и это все очень восточные тематики. Поэтому, конечно, Азия очень повлияла. Да, у меня есть сейчас вот прям недавние картинки, у меня была выставка. Прекрасно. Какая красота. Моя первая выставка в Индии. Подержи, пожалуйста, подольше. Хорошо. Очень красиво, Катя. Но это
Спасибо. Это мусульманская тематика. В Индии есть мусульманские штаты. Они очень интересные. Есть, например, картинка, которая нарисована под впечатлением одного путешествия по Индии, которое было еще в начале моего приезда. Вот. И там были походы по джунглям, поездки, приключения. Вот. А после джунглей я еще малярией заболела, так что у меня много всего произошло. Все картины с чем-нибудь связаны. Это я рисовала на день рождения Лакшми. Вообще я думала, что все это буду публиковать в интернете, на стоках. Но практически сразу после моего приезда у меня сгорел ноутбук от местной влажности и перепадов напряжения. Вот, и поэтому я занялась натуральным хозяйством, рисовала без ноутбука и делала выставку. Всегда, когда путешествую, вожу с собой бумагу, всякие рисовалки, карандашики, фломастеры, но я думаю, все художники так делают. Вот. В Индии очень много материалов художественных, они очень дешевые, и поэтому я здесь рисовала, естественно. Вот. Еще я рисовала на серферских досках. Вот. И ребята, мои друзья, школа серфвала, делали вечеринку. А у них всегда очень отличные вечеринки. И мы просто пообщались, что давайте сделаем выставку, давайте. И туда принесли все, что есть из нарисованного. Ну, некоторые работы были на бумаге, некоторые на холстах. Ну, естественно, выставили доски, потому что они там уже есть. Они разрисовывались с прошлого сезона. И их там несколько штук. Так что у меня была выставка с серферскими досками, и в качестве перформанса я вживую разрисовывала одну доску на вечеринке с негритянкой. Вот, африканская тематика у меня тоже достаточно давно, и я ее очень люблю. То есть проще рисовать какие-то органику, пластичные вещи, когда рисовать какие-то жесткие конструктивные вещи ты уже умеешь, когда у тебя поставлена рука. Расскажи, пожалуйста, о своей истории как о художнике и вообще с чего все началось. История моя как художника вообще очень простая. Моя мама и мой папа познакомились в художественной изо-студии. Мне кажется, этим они не оставили мне шанса. И я, в принципе, выросла среди картин, каких-то готовящихся демонстраций. Но я как-то с детства все это люблю. Нет, я, конечно, в детстве ходила в балет и еще куда-то ходила. И даже меня хотели отдать в музыкалку, потому что у меня длинные пальцы. Вот. Но рисование — это то, что я очень-очень люблю, и я не представляю своей жизни без того, чтобы рисовать. Ну, то есть, если меня даже посадить на берегу моря, я буду рисовать веточкой на песочке или в своей голове. Я просто люблю рисовать. А какое у тебя образование? Архитектурно-художественная академия НГАХа в Новосибирске. Я там училась 6 лет. Это были прекрасные 6 лет. Мне там очень нравилось. До этого я училась 4 года в Иркутске в политехническом на архитектуре. Ну и там тоже было на курсах. А там тоже было классический рисунок академический, живопись, ну и в основном черчение, начертательная геометрия, ее было очень много. То есть ты такой классический художник с фундаментальным образованием? Мне кажется, фундаментальнее некуда.
приезжаешь в какую-то страну, влюбляешься в нее, ну и дальше уже ты не можешь ничего контролировать, как это все происходит, и почему это ты вдруг начинаешь рисовать вместо каких-то архитектурных жестких линий там и так далее, почему у тебя получаются огурцы, когда ты 10 лет учился чертить. А что для тебя путешествие? Путешествие? Для меня это целая реинкарнация. Что когда ты куда-то переезжаешь и живешь там, ну, в какой-то одной стране, или не в стране, но в рамках одной страны в каком-то новом месте, что это как новая жизнь, новые места, новые люди. А что бы ты посоветовала тем, кто так и не решается на путешествие, откладывая его на потом? Я не знаю, я не люблю ничего откладывать на потом, как ты знаешь. Ты вчера сказал, давай снимем интервью. Сегодня мы его снимаем. С выставками у нас так же, что давай сделаем выставку, да, давай, и мы ее делаем. Ну и здесь у меня все путешествия были так. То есть сейчас я, например, на Бали, и я совершенно сюда не собиралась. До этого мы заезжали еще в Куала-Лумпур. Вот. Ну и вообще у меня все поездки такие очень спонтанные, включая и Индию, что ничего не планируешь, потом берешь и едешь. Катя, а какие у тебя планы относительно Бали? Я обычно не делюсь своими планами, потому что, извините, у меня их нет. Вот, но еще я хочу сказать, что все, кто думает, путешествовать или не путешествовать, конечно, путешествовать. Это же такая настоящая жизнь, такая яркая. Столько всего интересного. Надеюсь, в следующий раз мы запишем еще одну беседу, и ты покажешь нам свои работы, которые будущие искусствоведы обязательно внесут в учебники как произведение Кати Улитиной балийского периода. Ой, спасибо, спасибо. Всем мир. Спасибо, что смотрели. Пока-пока. Следующая серия цикла «Ветер и солнце» будет также посвящена теме путешествий, поиску своих новых возможностей и творчеству. Она скоро появится на моем канале в YouTube. А пока ставьте ваши лайки, делайте репосты и подписывайтесь на мой канал. Удачи и всего доброго!